Ну кто виноват, что сегодня на ногтях будут котики? Конечно, мой кот. Я им пообещала и вот выполняю. Вдохновение нашла на Пинтересте. Работаю с любимой 40-й пластиной Tonic Manic. За основу беру черную подложку, в центр немного осветляю голубой гель-краской, чтобы рисунок лучше читался, и перекрываю все гель-лаком кошачий глаз. Создаю переливы летнего ночного неба. Самое сложное тут, если честно, сам рисунок. Я работаю гель-краской техники стемпинга. Это дает эффект чеканки, но есть нюансы. Если интересно, заглядывайте в мой телеграм. И финальный акцент я перекрываю все глянцевым топом. Именно под ним гель-краска не тускнеет, остается яркой и блестящей. По сюжету котята забрались на крышу полюбоваться звездами. Мой кот доволен. А как вам дизайн с такими героями?